Сегодня я расскажу вам, как я строил камин в доме. Камин с функцией мангала. Прежде всего, конечно, раскладывать на сухую надо без раствора. Заказчик попросил камин полукруглый, чтобы не было прямых углов. В общем, я вот первый ряд пластичкой выложил, потом начал раскладывать без раствора конструкцию камина. Времени очень много занимает это все, расчеты, подгонки, подрезки. Вырисовывается некое очертание. Вот уже второй ряд кирпичей я положил. Значит, сейчас надо будет подготовить опалубку для арки. Для дровника. И буду собирать дровник. Вот сейчас вы видите асбестоцементную трубу. Решили установить трубу, так как от верха камина до самого конька больше 5 метров высота получается. Если выполнять трубу из кирпича, то почти 70 с лишним рядов. Решили обойтись трубой. То есть труба будет держаться на 2 хомутах. Хомуты изготавливаются самостоятельно. В общем, найти их где-то в магазинах практически невозможно. Запиливаю коричневые кирпичи под углами. Все тоже несколько раз подрезается, подгоняется. Все очень сложно. В общем, выпиливаю в коричневых кирпичах специальный потай, в который будет вставляться потом белый кирпич, бежевый. Чтобы шва не видно было. Коричневый кирпич будет перекрывать срезы бежевого кирпича. Теперь колхозным кирпичом, или пластичкой перекрываю внутреннюю часть дровника. Все, я уже перекрыл. Полуарка такая получилась. То есть потом опалубка уберется, полуарка будет держать вес любой практически. То есть она не сломается, когда раствор засохнет. Все, дровник практически перекрыт. Сейчас мне понадобится выровнять плоскость, сделать дно камина плоским. То есть подниму сейчас бежевый кирпич по краям. Вот я сейчас начал поднимать уже. Без перевязки получается бока выкладывать, скругления эти, потому что с перевязкой там вообще будет тогда каша такая. Вот вы видите, кирпичи на углах запилены уже и спрятаны за коричневый выступ. На коричневых кирпичах выступы эти закрывают швы срезанные. И получается эффект такой, как будто бы срезаны кирпичи вообще идеально, прям до миллиметра все просчитано. На самом деле они просто закрыты коричневым кирпичом, все эти срезы некрасивые. Внутри можно заштукатурить, чтобы не видно было пластички. Дровник больше будет для визуализации, чем для практической цели. Я теперь дно выровнял, заложил все кирпичами. Готово для следующей раскладки на сухую первого карниза коричневым кирпичом. Вот я уже разложил, начал ложить. На раствор положил несколько кирпичей. Мне теперь надо рассчитать полукруг целыми кирпичами, сделать, разрезать их, все рассчитать. Вот я первый поворот уже сделал. Все это прикладывается по кирпичику, отмечается, отрезается. И вот теперь карниз первый готов полностью. Можно закладывать вовнутрь огнеупорный кирпич.
для того, чтобы рассчитывать, какое дно будет, какие стенки вертикальные. Тоже предварительно все на сухую, без раствора. Теперь разложил огнеупорный кирпич. То есть вот плашмя, которые лежат кирпичи, это будет чистовое пространство для углей. Так, обязательно огнеупорный асбестокартонный лист заложить надо между облицовкой. Все, дно готово. Запилено, все замазано, все щели, все убрано. Лишний раствор убран. Я разложил дно, уже выложил на раствор огнеупорную смесь. И начал раскладывать первый ряд стенок, боковых и задней стенки мангала, камина вернее. Вот уже готов, собрано начало. То лежит пруточек для того, чтобы ложить шампура можно было. Спереди и сзади. В таком положении мангал получается. Вот я запилил туда уголочки. Специально, чтобы уголки 2 на 2 сантиметра. Чтобы на них расположить квадратную трубу. Будет камин с возможностью жарить шашлыки в камине. То есть камина-мангал, так называемый. Может, они каждый день, конечно, шашлыки не будут жарить. Но будет у них возможность пожарить и шашлык, и уху в котелке сварить. Именно в камине. Так вот, высота 14-15 сантиметров. До шампуров от дна. И длина шампура, вот чисто где будет готовиться мясо, 40 сантиметров. Разложил опять, все разметил, прикинул, просчитал, какие поворотики должны быть. Разметил их, посчитал количество штук и сразу нарезал их, заготовил себе фронт работы. Это вот как раз я место придумал такое, пылесборник так называемый. Ставлю кирпич и режу болгаркой, вся пыль залетает вот в этот ящик импровизированный, закрытый пленками, и пыль не летит по всей стройке. Так вот, начал ложить на раствор, на песчано-цементную смесь. Облицовка кладется на цемент, на песчаный раствор. Внутрянка вся, огнеупорный раствор на огнеупорную смесь. Ну, теперь уже все размечено. Можно поднимать только вверх. Дальше просечкой соединяю со стенкой для жесткости. Потихоньку все растет вверх. Камин приобретает какие-то очертания. Арку. Это я пока только шаблончик сделал. Поставил, прикидываю, смотрю, как высота будет. Вот зуб тоже разложил на сухую, без раствора пока еще. Последний ряд, который закончится, я его запилил, сделал прорези, чтобы просечка туда влезла. Дальше зуб будет разворачиваться в обратном направлении. Вот обратная плоскость зуба. Это специально делается для того, чтобы огонь притягивала эта плоскость к себе. В дальнейшем видно будет, когда буду тестировать. Зажгу мешки из-под цемента, и пламя будет подниматься, заворачиваться на эту плоскость кирпичей, тем самым затягивая за собой дым. Вот я показываю рукой, как будет притягиваться огонь с дымом и лететь прямо в трубу. То есть это реактивный поток будет создаваться. Принцип реактивной тяги.
Так, вот кирпичик с уголком. Это для того, чтобы была возможность наверху тоже ставить пруточек и вешать на этот пруточек котелок. Ну или еще что-нибудь пожарить. Подвесить. Многофункциональный камин. В какой-то стадии подошел к логическому этапу дальнейшему. Можно ставить арку и закладывать фасад. Вот как сбоку выглядит зуб. Ну, зубы разные бывают у камина, у мангалов. Вот то, что я вам говорил, зажег я мешок из-под цемента. И вы видите, как пламя подворачивалось в сторону зуба. Также вот и дым как бы притягивается к зубу. Прилипает. Зуб нагревается, холодный воздух тянется к горячему. Вот видите, как языки пламя аж заворачиваются в сторону зуба, верхней его части. Это вот и есть реактивная тяга. А еще когда с фасада я заложу огнеупорный кирпич, вот арку, и все перекроется, там вообще будет мощный всасывающий поток создаваться. Вот я палубку сделал для арки. Ну, а палубка, это понятно, как ее делать. Вот заложил первые срезанные кирпичики. Естественно, тоже я их подрезал, подгонял, выбрасывал, новые размечал, опять все подрезал. Вот только что резал, видите, пыль оттуда выходит. Ну, на этой арке также, как и на первой внизу арки, я также вырезал в кирпичах коричневых потай, так сказать. Вот видите, арка чуть ниже, чем зуб заканчивается, где перевал зуба. Вот я начал ложить арку, закладывать. Видите, как бежевый кирпич заходит в зарезанные в эти кирпичи коричневые и скрывает срезы бежевого кирпича. Очень удобная технология. Если накладывать сверху коричневого кирпича бежевый, то как бы не срезал, все равно будет видно там маленькие дефекты. А так они полностью скрываются. Все, арка готова. 3 центральных кирпичика тоже я все подгонял, размечал. Вот опять тест. Опять видно, как языки пламени подворачиваются. Для этого и нужен зуб. Если зуба не будет, то пламя будет лететь вверх, а дым будет вылетать в портал. Это опять вопрос о тяге в трубе. В трубе нужна тяга. В трубе нужна тяга для того, чтобы из трубы дым вылетел. А чтобы камин не дымил, тут совсем другие условия надо создавать. Так, ну это я вырезаю асбестный лист для того, чтобы отделить огнеупорный кирпич от облицовки. Ну, чтобы облицовка не лопалась
я устанавливаю туда асбестный лист, асбестокартонный лист. Я его положу на раствор тоже, замажу, чтобы не было этого листа видно. И тем самым, когда огнеупорный кирпич будет расширяться при нагревании, на фасад это никак не будет отражаться. Ну, вот я показываю, как я нарезал кирпичики. Это с одного кирпича получается 3 вот таких штучки маленьких. То есть берешь его, ложишь, размечаешь, нарезаешь, подгоняешь, подрезаешь, а потом только кладешь на раствор. Асбестный лист уже замазал я внизу огнеупорной смесью. Все эти кусочки тоже буду ложить на огнеупорную смесь. Также сначала он пройдет дугой, повторяя контур опалубки, а потом мне надо будет выйти в горизонтальную плоскость. Вот вам, пожалуйста, огнеупорная смесь. 1500 градусов, которая выдерживает. Вот. Не термоклей, а именно огнеупорная смесь. Это здесь инструкция. Просто водой размешиваешь, в клей превращаешь и все. Вот я уже сформировал нечто такую конструкцию. Заказчики сказали делать его низким, чтобы верхний ярус, карниз, полочка была невысокая, поэтому мне резко пришлось его заканчивать. Планировалось газовую камеру сделать, но теперь придется без нее обойтись. Очень сложные повороты. Слишком долгое время не тратил на это все. Вот наконец, вот обратите внимание, насколько, как это все подрезалось, как это все высчитывалось, представлялось, чтобы все эти плоскости привести к одному знаменателю. На кирпич не похоже. Теперь можно ложить на огнеупорную смесь. Вот я показываю при открытых дверях, то есть сквозняки. Все, вот видите, как вылетает все. Огонь и дым, все идет в одном направлении. Именно благодаря зубу. Еще раз повторюсь, если бы не было зуба, огонь бы летел прямо вверх, а дым бы, не успевая лететь за ним, вылетал бы в портал в комнату. Теперь следующий этап. Верхняя обвязка, верхний карниз. Это я специально накрывал, чтобы если что-то упадет, не откололо кирпич. Тоже на сухую раскладываешь. Видите, как я огнеупорные кирпичи замотал этими листами асбестными. Также, чтобы создать термопрослойку такую, чтобы не трескался облицовочный кирпич. То есть вот я разложил. Теперь самое, конечно, сложное будет повороты эти зарезать. Здесь уже полностью целый кирпич будет резаться. Вот уже каминчик. Конечно, он снаружи кажется, что ничего сложного в нем нету. Но когда видишь, сколько пришлось подгонять все, особенно внутренняя часть тоже, кирпичи все подрезались, подгонялись. Вот я разложил. Все уже размечено, осталось только на раствор положить. Все это делается без всяких шаблонов, потому что нету никаких опалубок, там ничего не придумано. Все на глаз, все вручную, так говорится. Целый кирпич вот также подгоняешь, клинья рассчитываешь все, сколько снаружи должно быть, сколько внутри, какой градус отпилить кирпич еще надо.
Не каждый с первого раза отрезается. Отходы появляются. Все по уровню. Верхняя плоскость по уровню. Радиус на глаз. Каждый кирпич представляешь на сухую, потом смотришь, отходишь, подходишь. Следующий кирпич положил, ну и так далее. Огнеупорный кирпич уже под диаметр трубы выложен. Горловинка, то есть сузилась под диаметр трубы. Так, ну вот, карниз готов. Еще раз повторяю, что карнизы я ложил без всяких опалубок, без всяких приборов, только уровень и глаза. Основные приборы. Тут никакого шаблона, ничего не придумаешь. Ну, можно, наверное, придумать, но так проще и быстрее. Раскладывать, подгонять и отрезать уже по факту. Вот теперь сочетаются столько направлений, плоскостей, вертикальные повороты, горизонтальные повороты. Там плоскость, там полукруг. Камин, конечно, очень сложный по своей конструкции, по своему устройству. Дровник. По времени очень много уходит. Это вот минимум 2 недели, ну 2-3 недели, в общем, делается такой камин. Вот 75 огнеупорных кирпичей ушло и где-то 300 с чем-то облицовочных кирпичей. Внутри все замазано, чтобы было все гладко. Вот такая конструкция получилась. Мини-газовая камера. То есть горячий воздух, огонь, подлетая на уровень зуба, он очень быстро, мгновенно практически сужается в одном направлении. Слышно, как тяга тянет. Хотя трубы никакой нет. Смотри, черный. Трубы окно я сделал, там не делал. Ты прикинь, от него видишь, искры летят. Туда в трубу залетать. Это сын пришел в гости ко мне. Вот заложил я карниз. То есть такая полочка, она и останется. Финишный вариант уже. Заказчик говорит, что покрасит, когда все высохнет, он его покрасит специальным лаком для кирпича. Кирпичи станут мокрые такие, ну, блестящие, красивый будет внешний вид. То, что сажа налипает, это естественно для каминов и мангалов. При температуре 800 градусов вся эта сажа просто будет сгорать. Дальше вы увидите, когда я буду тестировать уже дровами. Сажа вся сгорит. Ну не вся там, все равно. Очаг есть очаг. Куда без дыма, без костра он не очаг будет, а так пластмассовая бутафория. А это уже настоящий 100% камин. Конечно, запах дымка чуть-чуть будет в помещении. Потому что даже если спичку ты зажигаешь на кухне, все равно запах от спички остается. Так, теперь еще сложный узел — задвижка. Все задвижки, они у нас не продаются такие шиберы всякие поворотные. У нас в Адыгее, в Майкопе все, на все дефицит. Вот печная задвижка, каминная так называемая. Вот мы ее нашли, сразу же купили, радостные побежали домой, потому что очень трудно все найти для этих вещей. Проще самому сделать. Вот я ее заложил. Это песчаная смесь.
песчано-цементный раствор. Все подгоняю специально, чтобы и дырка была поменьше, чтобы рука залезла, и все эти прорези, чтобы задвижка выходила. Чтобы полностью открыть канал, задвижку придется выдвигать аж до самого края сюда, до выхода. Конечно, если был поворотный шибер такой, то можно было просто дырочку просверлить, и маленькая такой шарик был, или рычажок поворачиваешь, и все, он поворачивается, там задвижка вверх или вниз. Это, конечно, сложная задвижка, много. Это опять я сделал железочку, положил. И асбестный лист специально, чтобы не нагревался там кирпич. Может, оно не стоило, конечно, столько времени тратить на эту задвижку, но хочется, чтобы получше все было, чтобы хозяин радовался каждый раз, когда пользовался камином. Специально я так делаю, несколько раз проверяю, открываю, чтобы не было наперекос чего-нибудь, чтобы ничего не попало. Потому что потом, когда уже кирпичами заложено будет, уже что-либо исправить будет поздно. Ну, вот такая вот получилась прорезь. То есть рука свободно проходит. У меня руки большие. Даже вот моя рука проходит туда, до задвижки. Тоже задвижка невысоко располагается, достанет любой человек. Даже здесь вот я положил железный лист, специально, чтобы раствор не проваливался там, ну и внешний вид как бы был более-менее так. Видите, загнул железо, чтобы руку нельзя было поранить. Когда руку засовываешь в дырку за задвижкой, то об нее не порежешься. Вот. Даже об этом я позаботился. Так, ну, следующий этап — трубу до самого верха. Там я уже просто ее подвожу. Внутри, видите, колхозный кирпич лежит, а по периметру обвязываю облицовочным кирпичом. Теперь остается только подвести под асбестоцементную трубу. Там все эти швы, все замазать, заложить, раствором замазать. Ну, там уже простой цементный раствор я кладу, использую. Все будет замазано, чтобы ни щелей никаких не оставалось. И сантиметров 20, наверное, трубы асбестной зайдет именно в раствор. То есть там вариантов не будет никаких выхода газа, дыма в помещении. Зуб я специально положил фанерку, чтобы на нее падал раствор. Потом просто убираю ее, и зуб чистый. Раствор, то есть, не прилипнет к нему. Ну все, задвижка готова. Вот я поднимаю трубу. Уже чуть-чуть осталось. Карниз закрываю листами специальными, чтобы ничего не падало, не разбило его. Карнизы. Ну а теперь можно переходить к тесту. Все, труба готова, заложена, все под потолок. Сейчас я леса разберу и зажжем костер. Будем наблюдать, как горит огонь в камине.
Так вот они, блин. Сейчас я буду еще температуру замерять специальным пирометром. Открытое совершенно помещение. Хотя много всех, большинство печников говорят, что нельзя ставить камин на сквозняках. Все комнаты, все должно быть закрыто. Видите, температура какая была. Выше 900 градусов. Ну вот и все. Камин готов. Заказчик доволен. Спасибо вам, что вы посмотрели мое видео. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на мой канал. Ставьте лайки. Удачи, пока.